Ласкаво просимо до ремонтного батальйону 115-ї окремої механізованої бригади. Місці, де ремонтують зброю, модернізують зброю, а подекуди навіть винаходять нову. Борис, ми зараз в вашій майстерні. Розкажіть, що ви тут робите, що ремонтуєте? У нас мастерская по ремонту рау. Это получается стрілкове оружие, в основному міномети, пулемети, гранатомети, відновлювали мінометні стволы после пошкоджень. Тут у вас таке, грубо кажучи, СТО. Да, сброе. да, да, СТО, стрелецкая зброя. СТО и вот эти факультативы, ну там допустим, я же говорю, то по установкам, то по апгрейдам, если, допустим, по ремонту, это понятно, это наша работа, это наша обязанность. Допустим, а вот, допустим, апгрейд сброи, когда вот там, допустим, сделали из станкового пулемета э, пехотный вариант, э, либо шел, еще что-то, да, да, ДШК, вот корт утес мы делали, э, вот. Э, да. э, то есть это просто интересно, когда тебе дали, э, она там получается была трофейная и спаленная, и нам сказали забирайте на запчасти. Ну мы посмотрели, ну да, ну трубка пробита, ну пружина сгоревшая, ну, ну, ну мы потихоньку его начали восстанавливать, восстановили. Говорим, восстановлен. А нам начальство говорит, так, делайте на него треногу. А мы же думаем, тренога. Тренога, она тяжелая, то есть, во-вторых, ее в окоп не спрячешь. То есть, это как зенитный вариант, да, но тогда не было необходимости особенно. То есть я говорю, давайте лучше для пехотинцев, короче, сделаем. То есть сделали, да, и она важка, то есть она так, килограмм 40 весит. Есть, ее можно поставить где-то в окопчик и, и встретить. То есть мне в этом смысле повезло, то что руководство, получается, им важен результат. То есть, как я это буду делать, какие решения принимать буду. Это вообще, скажем так, вот оно должно работать и все. И получается, поэтому уже думаешь, как людям будет удобнее. Вот что плохо то, что зеничиков спрашиваю, говорю, ребята, вот вы получили, что можно там изменить, исправить. Вы же с ней работаете. Я-то ее придумал, да, ну, сделал, но вы с ней работаете. Что можно? Они мне говорят, да не знаю, она ебашит. Я говорю, да а что, может там поменять что-то? Но оно всегда можно знаете, апгрейд сделать какой-то. И вот получается, я сейчас уже штампую эту или четвертую, или пятую копию. Но правда перед этим еще было сперва двойной, а потом начальство загорелось с четырьмя сделать. И, в общем, тогда я сделал. Получается, там уже надо было отдельно спуски придумать, потому что двойной ты можешь просто нажимать двумя пальцами и работать, а тут уже на четыре, уже рук столько не хватает. Я знаю, що думав, навіть якщо тобі зі сузка, то може спокійно. Яка зброя, з якою вам найприємніше працювати, що одна найменш проблемна, найбільш продумана, який це, можливо, кулемет, автомат, що ви такий, о, ну тут зараз легенько. Ви знаєте, саме надіжніша зброя це мабуть, топор. Там, дві деталі. не знаю. Вы знаете, она, сброя, она вообще, в принципе, она чудовая люба. Единственное, у каждой есть свои особенности, они каждая предназначена для своего. То есть, ну допустим, якщо ти такой більш-менш надежний варіант, ну це калашмат, он не конкуренция. Просто є оружие, которое більше нравится. Знаєте, як оружие, которое більше оно не попадає, тому що воно менше ламається. У Вас немає ще якогось бійця, якого ви прям сильно не любите, який часто приходить, тільки мо відремонтували, опять приніс. Ні, не-ні, хай приносять. Ми всім раді. Приносят. Зачастую, знаете, бывает такое, что бывает ломается из-за того, что он плохо глядел, допустим. Ну, блин, и, что, ну, наше дело сделать ему, и все. То есть, я-то не буду его, это самое. Просто бывали там, было такое один раз, что застряла гильза в, в, в патроннике, просто обычный калашмак. Угу. Ну, мы уже приловчились, там просто берем обратный молоток, у меня хороший сварщик, он этой гильзочки прямо приваривается, и мы его высмыкиваем. И получается, что мы это высмыкиваем. Я говорю, ну, а что с ними там пытались выбить все? Нет, нет, нет. Вот как застряло, сразу принесли. Говорит, мы так пытались отколпать. Я смотрю на всякое поколпана, Мы достаем. Я нахожу в этой гильзе кучу бит от отверток. Они уже что туда не пихали, чтобы выпить. <laughs> вот. ну, ну сломалось. Ну привозите, мы сделаем короче. Поэтому тут как тут в лекарстве, как говорю, что самоликувание может быть шкодливым для вашего да, здоровья. Да, да, так да, да. И... Вот иногда лучше не лезть, ребят, Потому что смотришь уже. Потому что было такое. ДШК не стрелял. Вот не стреляет, не заряжает. И получается, а мы открываем. А він уже там піляний, коротше. Що таке? І піляний не в тому місці, где надо. Тобто він наоборот ще більше заклинив. Давай. Просто Ви говорите про ремонт зброї, ви буквально ремонтуєте зброю. Це здається, щось таке, знаєте, як е, ну, унікальна навичка, тому що одна справа навчитися нею володіти як користувач, інша справа відновити, відремонтувати. Мені цікаво, це, це яка освіта треба, і ким ви взагалі були до цього, наскільки важко ремонтувати її. Взагалі, я сама ну, Я працював в, на підприємстві, яке займається ремонтом промишленого обладнання. Там вже підучився, а по більшому счету, зброю. То, тот тот же самый механизм с теми же самыми проблемами. Но если вы машину ремонтируете, вы с этим разберетесь, если есть желание.